Истории Инки из Лапландии. Шаманка Инка и Великий Кит. Легенда морского сияния. Часть 3. Глаза Матехка были бездонными омутами, в которых метались забытые тени. «Кто ты?» — произнес он голосом тяжелым, как рев бури. Этот голос был не просто звуком, он вибрировал в самой воде, пронизывая пространство могучей силой. Великий Кит замер, не двигаясь, готовый к любому исходу. Инка стояла на волнах, будто на твердой земле. Ветер рвал ее меховой плащ, но голос остался спокоен, как утренняя тишина тундры. «Я пришла не со злом, а с добром. Я Инка, дитя земли и неба. Я вижу твою боль». Матех вздрогнул. «Боль? Я ярость. Я глубина, что поглотила свет. Я забвение». «Нет, ты не проклятие», — тихо ответила Инка. «Не бездна. Ты был звездой». Матех застыл. В его глазах мелькнула искра не гнева, а сомнения. «Звездой?» — проговорил он, и его голос дрогнул. «Ты упал с небес. Ты был светом, а не тенью. Помнишь?» — сказала Инка. Матех взревел, но теперь в его голосе звучала не ярость, а боль. Вода вокруг потемнела, но не от гнева. То всплыли воспоминания из глубины, звезды, далекие миры, сияние, что когда-то было его домом. «Помню», — сказал он. Тьма дрожала, теряя силу. Она была не проклятием, а сном, от которого можно пробудиться. Свет аквариума памяти разгорался все ярче, мягкий, живой, дышащий. В нем вспыхивали узоры древних рун, и каждая искра хранила память всего, что когда-либо жило и любило. Глубина затаила дыхание. Матех дрожал, его тьма колебалась, искра в глазах вспыхнула сильнее. Волны стихли. Море затихло, словно склоняя голову. Матех медленно поднял взгляд. Его глаза больше не были бездной. В них теплилось солнце, робкое, но живое. «Что ты сделала со мной?» — сказал он. Голос, некогда гремящий, стал тих, как дыхание ветра над гладью воды. Инка улыбнулась, проводя ладонью по морской глади. «Я лишь напомнила тебе, кем ты был». «Я был звездой. Я слышал голос небес. Потом пришли боль, тьма, одиночество». «Ты не был один. Тебя помнили», — ответила Инка. Он взглянул в глубину и увидел отражение. Не чудовище, а светило, рожденное в небе. «Я боялся света. Думал, он обожжет меня. Но теперь он греет». «Потому что свет не оружие. Он часть тебя», — сказала Инка. Дух глубоко вздохнул, и впервые за века в его взгляде отразилось спокойствие. «Спасибо, Инка, дитя земли и неба. Ты вернула мне мою память». Он сделал круг, взглянул на Инку
и с мягким всплеском исчез в глубине. Никому неведомо его путь. Быть может, он остался в недрах моря, а может, вновь занял свое место среди звезд. Тайна, унесенная волной. Инка устало выдохнула. Великий кит всплыл рядом, их взгляды встретились. «Кажется, море стало светлее», — сказала она. Кит медленно кивнул. Над водой поднимался закат, и солнце скользнуло по волнам, вставляя на них золотые нити. Море ответило мягким сиянием, будто приняло древнее благословение. Так завершилось пробуждение Матахка, древнего духа забвения, и началось великое исцеление моря, где свет и тьма впервые за века вспомнили, что они не враги, а дыхание одного мира. Вдруг море внезапно вздрогнуло и с грохотом раскололось на две гигантские половины. Из трещины в самой сердцевине водной глади взметнулись сверкающие вихри. Один из них с ревом обвился вокруг Инки и унес ее в пучину, оставив великого кита кружить в ожидании под звездным небом. Инка падала сквозь толщу воды, как звезда, сорвавшаяся с неба, и каждый ее вдох рождал вокруг вспышки древней памяти. Водоросли тянулись к ней, как волосы богинь, забытых в песнях, седые, шелестящие, пронизанные лунным светом. В глубине сверкали костяные арки, останки гигантских рыб, некогда державших в плавниках само течение времен. Водяной вихрь рассыпался, как разлетающая радуга, и Инка опустилась на морское дно, не холодное и глухое, а живое, сияющее, словно сама магия ткала здесь мир из света, цвета и древних снов. Она оказалась в стране, где время шло не вперед, а вглубь, туда, куда не ступала нога смертного. Это был Миарамальбми, морской мир, затерянный между дыханием времени и шепотом вечности. Здесь небо под водой было бирюзовым и прозрачным, как ткань самой души земли, и каждое движение света в нем казалось дыханием древних духов. Кораллы, как башни забытых святилищ, вздымались вверх, переплетаясь в спирали, в которых застыло эхо давно ушедших йойков предков. Вода мерцала, будто соткана из золотых и серебряных лучей солнца, вкрапленных в саму магию миров. Каждая капля хранила память глубин, крики древних китов, смех морских нимф и тайны затонувших островов. Пространство Миарамальбми было не просто подводным миром. Здесь время текло в глубину, словно вода в древнем колодце памяти. Ветер подводных потоков приносил запахи забытых земель и шепот предков, а свет, растворяясь в воде, танцевал в вихрях, создавая живые узоры, которые можно было читать, как древние руны. И среди этого магического царства воздух вдруг вздрогнул, и из глубины донесся протяжный йойк. Он исходил из глубины, но звучал в самой душе, словно пел его шаман, которого Инка никогда не знала, но всегда помнила. Возможно, ее предок? «Это не сон», — прошептала Инка. Из кораллов и звука родился облик. Он был соткан из морской дымки, света и силы. «Ты
освободила море от тьмы, дитя земли и неба. Ты пробудила магию, и началось великое исцеление моря, где свет и тьма, дыхание одного мира. «Кто ты?» — спросила Инка. «Я Мавнун, древний дух моря, хранитель затерянных легенд. Я пришел вручить тебе дар, Инка, камень моря», — ответил он. Он протянул руку, из его ладони всплыл свет. Он сгустился в кристалл, прозрачный, как утреннее сияние, с внутренним мерцанием, в котором отражались все глубины Миарамальбми. Инка приняла камень. Волна тепла прошла через нее. Это был не просто дар, это было посвящение. «Этот камень связан с сердцем моря. Через него ты, Инка, дитя земли и неба, услышишь голоса глубин, и мы услышим тебя. Эта магия жива. Ее надо хранить с любовью, Инка». Инка опустила взгляд, камень светился, словно живой. «Никогда не забуду», — сказала она. Мавнун исчез так же внезапно, как появился. И в одно мгновение Инка оказалась на поверхности. Море было гладким, как зеркало, а великий кит ждал ее рядом. Миарамальбми исчез, но морской камень пульсировал в ее руке, словно живое сердце моря, теплое и дышащее. Этот камень был не просто даром, он хранил дыхание глубин, пение древних вод, голос тех, кто ушел в легенды. На горизонте рассвет. Лучи солнца прорезали туман, и мир вокруг засиял. Скалы, леса, долины — все дышало светом. Шепот предков звучал в каждом порыве ветра. Мир пробудился, очищенный и обновленный. Великий кит донес Инку до родного берега озера Сиида. Когда ее ноги коснулись земли, камень моря вспыхнул ослепительным светом, словно упавшая с неба звезда. Теперь Инка была связана не только с землей и небом, но и с морем. И в ее сердце жила магия всех миров, прошлых, настоящих и будущих. Ветер понес ее дыхание над тундрой и лесами, а волны тихо шептали древние йойки, в которых звучали голоса предков и дыхание самой земли. Так завершилось пробуждение древней магии. Так родилась новая легенда, живая, как свет в воде. Каждый, кто смотрит на море, может увидеть свет и тьму, прошлое и будущее, жизнь и память. Все они сплетаются в единую нить, неразрывную и вечную. И Инка стала хранительницей этой великой легенды. Ее йойк звучит в каждом шелесте волн, в каждом мерцании северного сияния, в каждом дыхании моря, земли и неба.